Здравствуйте! Сегодня мы с вами сплетем вот такую вот фигурку брелок рыбка. Плетется она всего лишь на двух вилках. Итак, начнем. Берем одну резинку, одеваем на два правых зубчика 3 оборота. Берем еще одну резинку, одеваем на два левых зубчика 3 оборота. Берем две резинки, одеваем на два правых зубчика. Берем две резинки, одеваем на два левых зубчика. Скидываем нижний ряд желтых резинок. Берем две резинки, одеваем на два правых зубчика, две одеваем на два левых. Скидываем нижний ряд желтых резинок. Переворачиваем, с другой стороны тоже скидываем нижний ряд. Теперь резинки с правых двух зубчиков перекидываем на два левых зубчика. Переворачиваем. Так же делаем и с другой стороны. Берем две резинки, одеваем на два зубчика, скидываем средний ряд и нижний ряд, переворачиваем, скидываем средний ряд и нижний ряд резиночек. Берем две резиночки и одеваем на 4 зубчика. Переворачиваем. Точно так и с другой стороны делаем. Одеваем на 4 зубчика. Берем две резиночки. Одеваем на первый зубчик. Две одеваем на 2 центральных зубчика, 2 одеваем на левый, 4-й зубчик, нижний ряд скидываем, переворачиваем, с другой стороны тоже скидываем. Берем резиночку, одеваем на 4 зубчика, сделав 2 оборота. Получается у нас двойная резинка. Берем 2 резиночки, одеваем на 2 первых зубчика, 2 на 2 центральных зубчика. Две на 4-й зубчик. Скидываем центральную двойную. Скидываем нижний ряд.
переворачиваем, скидываем нижний ряд. Берем резиночку, одеваем на 4 зубчика. Берем 2 резиночки, одеваем на первые зубчики. 2 на 2 центральных зубчика. 2 на 4 зубчик. Скидываем центральную одинарную. Скидываем нижний ряд. Переворачиваем, скидываем нижний ряд. Берем резиночку, одеваем на 4 зубчика. 2 резиночки одеваем на первые зубчики. 2 на 2 центральных зубчика. 2 на 4 зубчик. Скидываем центральную одинарную. Скидываем нижний ряд. Переворачиваем. Скидываем нижний ряд. Берем одну резиночку, одеваем на 4 зубчика, 2 резиночки одеваем на первый зубчик, 2 на 2 центральных, 2 на 4 зубчик. Скидываем центральную одинарную, скидываем нижний ряд. Переворачиваем, скидываем нижний ряд. Берем черную резиночку, одеваем на 2 центральных зубчика 4 оборота. С одной стороны переворачиваем, одеваем с другой стороны. Берем одну желтую резиночку, одеваем ниже черной. Берем 2 резиночки, одеваем на 2 первых зубчика, 2 одеваем на 2 центральных, 2 на 4 зубчик. Скидываем одинарную, скидываем нижнюю желтую. Скидываем черные резиночки. Переворачиваем. Скидываем нижний ряд.
Накидываем черную резиночку. Берем желтую резиночку. Одеваем 2 оборота на 4 зубчика. Берем одну резиночку, одеваем на первый зубчик. Одну одеваем на 2 центральных зубчика, одну резиночку на 4 зубчик. Скидываем среднюю резиночку двойную, скидываем нижний ряд, переворачиваем, скидываем нижний ряд. Крайние резиночки перекидываем на 2 центральных зубчика. Переворачиваем. Берем резиночку. Надеваем на 2 центральных зубчика. Теперь нижние резиночки скидываем на ту резиночку. Переворачиваем. Теперь одну из резиночек перекидываем на 2 центральных в другой резиночке. Нижнюю резиночку скидываем. Захватываем резиночку крючком, снимаем с вилок. Затягиваем, чтобы не порвалось. Теперь выравниваем. Вот такая рыбка у нас получилась. Заходите на наш канал, оставляйте свои комментарии, ставьте лайки, следите за обновлениями.